я жующую, я берегу прическу, шубку, берегу свою красу, мою стройную фигурку знают все в большом лесу. Я сегодня на диете, но иду на праздник вам. Для бабули угощения еще стихотворение. А у бабушки малина сладкая-пресладкая, кабачки в ее саду гладкие-пригладкие, а ромашки под окном белые-прибелые, а стрижи летят к ней в дом смелые-присмелые. А у бабушки шаги быстрые-прибыстрые, песни мне полотенце у нее чистые-пречистые, песни мне она поет звонкие-призвонки, а блины она печет тонкие-притонки. А варенье просто мед, вкусное-привкусное, а глаза-то у нее почему же грустные? Yeah.
руки бабушки – это просто клад. Быть без дела бабушки руки не велят. Золотые, ловкие, как люблю я их. Нет других, наверное, не найти до них. Бабушка, Катя Миронова тоже для своей бабушки подготовила стихотворение. Поздравляем с женским днем!
Thank you.